Всем привет, дорогие друзья! Приветствую всех на своем канале. С вами Астарта Сантия, и мы делаем очередной расклад на любовный треугольник на март. И у меня к вам вопрос: сделать ли расклад такой же на любовный треугольник, но на весну, на полностью на весну, на 3 месяца. Если интересует, пишите в комментариях, значит будем делать. И напоминаю, что все последние новинки в описании к этому видео, ссылочки, и прогнозы по знакам зодиака тоже уже выложила на канале. И обратите внимание, кому интересно, на мой второй канал, там неспешно буду выкладывать видео с картами, но немного другого формата. Итак, любовный треугольник, март, первый весенний месяц, слава богу, как говорится, он пришел, этот март, так, по крайней мере, мною ожидаемый. Выбирайте свой вариант, цифру 1, 2 или 3, а я перехожу к единичкам. Ну что, дорогие мои единички, любовный треугольник в марте месяце, смотрим вас. И сигнификатор вашего мужчины — девятка мечей. Но мужчина весь март будет страдать, будет мучиться, будет переживать. Где-то даже, если очень эмоциональный мужчина, может даже всплакнуть. В общем, весь март мужчина будет наполнен какими-то переживаниями и страданиями. Мысли мужчины о супруге. Рыцарь мечей. Ну, здесь, конечно, он видит супругу умную, такой вот с острым умом, очень динамичную даму, которая привыкла получать свое, девушку, даму, которая знает, чего хочет от жизни и знает, как это получить. И также, конечно, здесь видно, что жена, супруга целеустремленный человек. И еще тут могут быть мысли о том, что если была ссора, конфликт, скандал, то и об этом тоже тут такая некая агрессия, исходящая от супруги в сторону нашего героя. Чувства к супруге: старший аркан, жрица или папесса. Здесь чувства, знаете, довольно-таки устоявшиеся. И такое ощущение, что они проходят сквозь призму, все чувства к супруге, сквозь призму, во-первых, времени, во-вторых, вот ощущение, что он не нужен. То есть чувство такого некого одиночества и отчужденности у него к супруге, и от супруги он это и получает, судя по всему, потому что у нас аркан жрица. И чувство к супруге у него проходит сквозь призму еще и, знаете, вот такое ощущение, что супруга показывает ему, насколько она самостоятельна, насколько она самодостаточна и насколько она еще и не нуждается в нем. То есть не показывает она ему, не декларирует, не транслирует, что он мужчина, что она как-то в нем нуждается и чего-то хочет и требует. Вот тут такая тоже некая отчужденность и одиночество. Тут мужчина еще и думает о себе, о своем довольстве, о своем самоощущении. И чувство тоже проходит сквозь призму некого эгоизма с его стороны. И действия. В действиях тут, конечно же, ссоры, конфликты, скандалы, агрессия. Будет защищаться, даже если супруга будет говорить, что вот ты виноват, там обвинять его, либо просто как-то пытаться наладить с ним контакт. Он в любом случае, какие бы поползновения супруга по отношению к нему не делала, он будет все воспринимать в штыки, будет защищать себя, защищать свои границы и не подпускать к себе близко. Сигнификатор супруги — пятерка кубков. Супруга, конечно, в марте тоже будет в таком довольно-таки подавленном состоянии. Будет понимание, осознание того, что отношения уже пришли к некому завершению и нужно двигаться дальше. Если есть детки, то она всю себя, все свои силы, эмоции и энергию отдаст детям, будет заниматься детьми, детскими делами, заботами и так далее. То есть на супруга, на отношения именно с мужчиной, на личные отношения вы, дорогие дамы, в общем,
не знаю, просто супруга, да, в отношениях ставку уже делать не будет. Будет делать ставку только на детей и детские заботы. Мысли супруги о муже, тройка мечей. Ну вот здесь, конечно, разбитое сердце. Дама понимает, что все, что было, то прошло. И вот этот треугольник, который образовался, скорее всего, она о нем знает, это приносит ей боль, обиду, разочарование. И она понимает, что это может быть и по судьбе, то есть, как-то она, знаете, смирилась вот с такой сложившейся ситуацией и, скорее всего, думает, как же быть дальше, как жить дальше. Что делать? Ее чувство к супругу, десятка кубков. Вот тут, конечно, с одной стороны, она понимает, что это все-таки муж, что это все-таки супруг, отец детей. Тут домашний очаг сквозь призму именно семейных, семейственных каких-то отношений, семейных традиций. Чувство ее проходит, она понимает, что от этого мужчины она никуда, в принципе, не денется, потому что есть дети, потому что есть общий быт, и даже если здесь произойдет расставание, да, то те вещи, которые их связывают, они их будут связывать до конца жизни. То есть, особенно если это дети, да, как я уже и сказала. И, конечно, тут в чувствах еще и некое окончание. То есть некий этап в ее жизни, он прошел, либо сейчас проходит. Она это понимает, осознает. Да, нелегко, да, сложно, но вот так сложились обстоятельства. И как бы она ни пыталась сейчас как-то, видимо, побороть себя или пытаться думать больше о детях, или как-то сохранить отношения, сохранить семью, то все равно уже как было, уже не будет никогда. Далее действия по отношению к супругу, паж кубков. Вот тут может быть некая такая эмоциональность, с одной стороны, незрелость, могут быть ссоры, скандалы, опять же, да, некие такие вот истерические обвинения, нотки, с одной стороны. С другой стороны, тут просто, знаете, такой бытовой уход за мужем. Кушать приготовила, подала, убрала. Вот я утрирую, конечно же. В общем, какие-то свои женские обязанности по дому, там приготовить, покушать или там убрать, супруга будет выполнять, но не более. И то тут больше эти действия направленные, да, даже бытового характера, направленные на довольство, на удовлетворение своих желаний и нужд. Далее, мысли супруга о третьей стороне, туз кубков. Вот здесь, конечно же, тоже идут эмоции, тут тоже идут переживания, но уже в более позитивном ключе, нежели о супруге. Тут уже отношения и мысли у него проходят сквозь призму уже таких более позитивных, более приятных ощущений, и мысли тоже такие же, то есть, что ему с ним комфортно, хорошо, и что вот с этой дамой, с этой женщиной можно начать что-то по-другому, жизнь, по крайней мере. Чувство, туз кубков. Здесь, конечно же, манипулирование, тут вдохновение, удохотворение в чувствах, тут появляются некие силы, некое стремление, знаете, флиртовать, управлять. И так как мужчина уже опытный, да, у него уже за плечами брак, за плечами какие-то некие отношения, уже довольно-таки длительные, то здесь он точно знает, как себя вести, как себя ставить, чтобы ему было комфортно, ему было удобно. Но опять же, да, мы понимаем, что сигнификатор мужчины девятка мечей, то есть как бы он здесь не показывал, как бы он тут не декларировал, да, свое расположение, все равно здесь больше эмоций, тут страдания и переживания внутри. Действия особо никаких ярких от него ждать в отношении третьей стороны не приходится. Тут карта умеренность. Тут, во-первых, некий застой, и, во-вторых, ему нужно время. Ему нужно время, чтобы решить, что и как и дальше ему жить, что делать, куда бежать, что предпринимать. Мужчина будет думать и размышлять, за что дальше хвататься. Сигнификатор третьей стороны. Старший аркан императрица. Дама, конечно, чувствует себя довольно-таки уверенно. Она тоже понимает, что нужно время, чтобы все было, по крайней мере, лучше, либо так, как хочет она. Но она в любом случае в этих отношениях чувствует себя красивой, чувствует себя желанной.
чувствует себя востребованной, может быть, даже мужчина и дает ей это самоощущение сквозь, не сквозь, путем каких-то материальных благ в ее сторону. Потому что она все-таки императрица, ей приносят все к ногам мужчины. Далее чувство дамы по отношению к этому мужчине, тройка кубков. Ну, чувства, конечно, проходят сквозь призму самого сложившегося этого треугольника. То есть она понимает, что она в отношениях с этим мужчиной не одна, есть и другая сторона, официальная, и пока вот как есть, так и будет. Ничего в марте месяце, по ее разумению, тут не изменится. И она, в принципе, готова ждать, когда же этот гордиев узел будет разрублен. Мысли дамы. А вот здесь она королева мечей. Вот здесь она колеблется, вот тут она в неком подвешенном состоянии. Она может, знаете, вот умеет манипулировать мужчиной, когда пряничком, когда кнутом, и тем самым как бы его к себе притягивая и привязывая. И тут, конечно, дама стратег, дама такой имеет острый ум, она точно, конкретно понимает, что и как ей нужно делать, куда бежать, что говорить, в общем, умна. И действия по отношению к мужчине. Туз пентаклей, фортуна. Ну, здесь, конечно, она всеми какими-то благами, там, все-таки это пентакли, более материальными, там, я не знаю, приготовить покушать, или там погладить, или там приголубить вовремя. В общем, тут такая новая сила, новая энергия, и она всеми путями, всеми способами будет его к себе притягивать. Фортуна — это тут еще и урок изобилия, то есть она прям вот как-то активно, динамично будет действовать, чтобы его все больше и больше к себе привязать, где-то добрым словом, где-то каким-то комплиментом, где-то и интимной стороной отношений, да, в общем, где-то, может быть, подарками, в общем, всеми путями будет его к себе притягивать, приманивать и так далее. Вот такой сложился вариант номер 1. Я желаю вам в любом случае, конечно, здоровья и любви, гармоничной, красивой, такой, которая приносит радость и удовлетворение. С вами была Астарта Сантия. Всех благодарю, что были со мной. И со всеми прощаюсь. Кому понравилось, пожалуйста, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Мне будет очень приятно. Всем пока. Итак, двоечки. Любовный треугольник на март месяц. И сигнификатор мужчины. Семерочка пентаклей. Ну, мужчина будет в положении, знаете, вот какого-то решения. Вот будет думать, что ему делать дальше, какое решение принять. И вот здесь в марте уже может прийти к какому-то результату. К какому-то общему знаменателю он может прийти и уже начать действовать. Так, дальше. Господи, мысли супруга нашего героя, да, главного яблока раздора нашего, о супруге. Таш, аркан, иерофант. Ну, здесь, конечно, мысли о супруге проходят сквозь призму брака. Сквозь призму брака и официальных отношений. Если тут, конечно, штампов в паспорте нет, то я имею в виду речь о том, что он воспринимает уже свою постоянную партнершу, да, как уже свою супругу, свою жену, с которой у него уже такие семейные, длительные отношения. Так, чувства. В чувствах у него четверочка мечей. А вот здесь некий такой застой в чувствах. Он пока еще, он понимает, что отношения эти уже устоявшиеся. И ощущение, что вот эта богиня у нас китайская, она ждала своего супруга, когда он к ней вернется, когда его отпустят. И вот здесь такое ощущение, что мужчина просто он находится в позиции и чувствует себя очень одиноким. И ждет от вас каких-то действий, от вас каких-то эмоций, чтобы как-то вспомнить, как это было, чтобы стать
и почувствовать от вас любовь и ваше расположение. Потому что, в принципе, ваша сторона супруги у мужчины, она довольно-таки такая вот приятная, довольно-таки гармоничная. Тут, ну, здесь есть осознание у мужчины и понимание, по крайней мере, в его глазах ощущение, что он вам не нужен и не так уж и важен. В действиях он будет вам показывать все, будет как бы транслировать вам свое расположение, может быть, даже куда-то пригласит, в какой-нибудь ресторан, кафе. Часто эта карта так проигрывается. Может быть, куда-то съездите ненадолго отдохнуть. И, конечно, здесь действие сквозь призму достатка и материального благополучия. То есть он будет делать все, по крайней мере, в действиях на физике, чтобы обеспечивать вас, вашу семью в таком достатке, достаточно таком приятном, сытом достатке. Далее, сигнификатор супруги. 5 жезлов. Супруга тут весь март будет ой-ой-ой. Знаете, вот можешь чего-то ждать, вот закипать, терпеть, что-то там где-то может смолчать, не сказать, где-то может сделать вид, что она не заметила, а потом ближе к середине, к концу месяца плотину прорвет, и ой-ой-ой, муж ваш супруг или партнер, он будет искать пятый угол и не найдет. Вот тут вы можете так проявить себя, так показать свой характер, устроить ему такие разборки в Бронксе, техасскую резню какую-нибудь, что он, бедный, еле-еле выкарабкается. Но мы видим все равно в любом случае, да, в его картах, что он к вам расположен и воспринимает вас как своего партнера, как человека ему близкого, нужного и важного. Далее, мысли супруги о мужчине, о сложившейся вообще ситуации, колесо фортуны. Она понимает, что это перемены, что они неизбежны, что нужно что-то решать и куда-то двигаться с одной стороны, а с другой стороны она понимает, а может быть все к лучшему, думает, может быть так оно и нужно, и как бы мироздание дает ей шанс, дает ей возможность жизнь изменить, и изменить ее, конечно же, в сторону благости, в сторону лучшего именно для нее. Чувство мужчины, чувство жены к мужчине. 7 кубков. Но вот здесь я бы не сказала, что тут можно говорить о какой-то там огромной планетарной любви всеобъемлющей. Нет, тут скорее всего просто какой-то расчет. Расчет и понимание, разумение такое достаточно стратегическое, спланированное, как действовать дальше, что говорить и как себя вести, чтобы получить некую свою выгоду. Тут чувство сквозь призму, скорее всего, знаете, еще и обиды, во-первых, во-вторых, еще и нервов, потому что такая ситуация, она никогда не бывает легкой, да, всегда всем участникам таких отношений нелегко, и вот в чувствах тут, конечно, вы супруги намерены скрывать, намерены вести свою игру, намерены вести себя хитро, продуманно и так вот не навязчиво, но получать свое с умом. Вот в чувствах только одно желание, главное не упустить некую свою выгоду, чтобы не потерять то, что имеете или было нажито непосильным трудом. Действие 8 жезлов. Вот тут тоже двояко. С одной стороны, супруги могут никак не действовать, а просто наслаждаться жизнью. В том смысле, что там, ходить в театры, в кино, к косметологу, в спа, какие-нибудь процедуры, там, на массаж, в общем, заниматься теми вещами эгоистично, которые лично ей приносят удовлетворение и некое такое удовольствие собой и удовольствие жизнью. Это с одной стороны. А с другой стороны, все-таки это 8 жезлов. И в принципе тут вот еще и брать рядышком, да, сигнификатор супруги, то здесь она может резко что-то сказать, что-то сделать, что-то изменить, что ситуацию может подтолкнуть и двинуть с мертвой точки, грубо говоря.
Далее. Мысли мужчины о третьей стороне, о сопернице, звездам. Ну, вот здесь он понимает, что, скорее всего, еще и сложилось сейчас между ними расстояние. Он мечтает, он надеется на отношения, потому что вот есть такое некое притяжение у него к ней. Есть желание быть ближе, но, судя по всему, оно пока не реализовано. Чувство мужчины к сопернице, король мечей. Ну, конечно, здесь чувства у него проходят также сквозь призму некого своего внутреннего довольства. Вот она как-то дает ему ощущение, что он такой властный, сильный мужчина, мужчина при положении, с характером. В общем, она ставит его так довольно-таки высоко, его ведущим отношений. По крайней мере, она так себя позиционирует, и он так это чувствует. И ему это нравится. Он чувствует свое некое тут такое превосходство и удовлетворение, и довольство собой, и жизнью в принципе, и действия. Смотрите, здесь мужчина туз мечей, он попытается все равно что-то изменить. Вот поделить отношения на до и после. Почему? Это, конечно, банально, это все-таки туз мечей, да, но все-таки в чувствах у нас король мечей. Он закрывает, король мечей у нас вообще всю масть мечей. Вот туз мечей начинает, король мечей ее завершает, закрывает. То я как раз таки и тут вам говорю о том, что он попытается что-то изменить. Вот начать отношения, либо начать общение с некого нового листа, но какой этот лист будет, здесь карты нам не показывают. То есть мечей нам просто говорит о том, в действиях, что он будет рубить, где-то может быть с плеча, а где-то на корню, в общем, что-то захочет изменить. Далее, сигнификатор соперницы. Тут старший аркан сила. Ну, во-первых, конечно, она берет своей сексуальностью, притяжением и красотой. Во-вторых, берет где-то своими капризами, где-то своими, вот знаете, вот хочу и баста. Вот я вот этого хочу, дай мне, я заслужила, я, грубо говоря, девочка, ты там мужчина, и ты должен, или вообще по природе, да, как не знаю, что там она говорит, по природе должен обеспечивать, баловать и осыпать свою женщину, свою даму какими-то благами, скорее всего, материальными. Все-таки это карта сила. Ну и, конечно, здесь секс и интим, близость, она этим и манипулирует. Вот этим, скорее всего, и берет. Далее, мысли соперницы о супруге, о ситуации. Шут. Вот здесь она думает, что, во-первых, как-то несерьезно она его ставит, все-таки это шут. С одной стороны, с другой стороны, она понимает, что это для нее возможность свою жизнь изменить, начать с какого-то нового листа и вот даже рискнуть и, ну, грубо говоря, да, свою жизнь начать с нового листа сквозь призму того, что это мужчина все-таки не свободный, и гарантии нет, да, что ради соперницы он оставит свои отношения, в которых он сейчас находится, и начнет все сначала. Вот у нее тут такой рой мыслей, и риск, и новая жизнь, и какие-то могут быть несерьезные у нее мысли в отношении мужчин. Чувство к мужчине, десятка мечей. А вот здесь вот она сама, зная, что она влезает в отношения в треугольнике, она понимает, что еще и она как бы оскорблена. Вот ей не нравится, конечно же, такое положение. Она хочет быть ведущей, она хочет эти отношения вести. Десятка мечей здесь нам говорит о том, что она как бы не на первом, не на втором и даже не на третьем месте. Такое ощущение, что он относится к ней вот так, чтобы вот, чтобы ему было удобно в первую очередь. Вот мне сегодня удобно, если тебе неудобно, типа, до твоей трудности. Вот здесь такая некая обида и оскорбление в чувствах, но сами мы видите, да, и я вам говорю, что судя по выпавшим картам, она все равно, как бы не была обидна, как бы ее это все
не беспокоила и не устраивала, она все равно будет настаивать на том и давить на то, чтобы эти отношения все-таки сохранить в действиях, потому что у нее туз кубков. Тут, конечно, она может устраивать скандалы, разборки на тему, когда все это кончится, и ты мне обещал там что-нибудь еще, может обвинять его в чем-нибудь, тут слезы, скандалы. Опять же, берет, во-первых, да, показывая свою слабость, о том, что она дама слабая, и как бы ей нужна защита и поддержка. А с другой стороны, еще и интимом, и близостью с мужчиной тоже может им манипулировать. Чем, скорее всего, весь Марс заниматься и будет. Вот такое ощущение, что вот супруга, она умная, она мудрая, она больше будет заниматься и покажет мужу, что она может прожить и без него, и что у нее могут быть еще и поклонники. Конечно же, однозначно и они будут. А соперница будет давить и требовать внимания к себе и решения данного вопроса. Поэтому он к супруге будет благосклонен и будет ее, наоборот, осыпать какими-то подарками, бонусами. А к сопернице он более нервно, так, более агрессивно будет настроен. То есть будет пытаться ставить ее на место. Вот такой у нас выпал вариант номер 2. Я вам желаю двоечки всего самого наилучшего. Что бы ни происходило в вашей жизни, самое главное — здоровья вам и любви. Чистой, открытой, гармоничной, красивой, страстной. В общем, всего вам самого хорошего. Это была Астарта Сантия. Всех благодарю, что были со мной. И, пожалуйста, кому нравится, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Со всеми прощаюсь и перехожу к троечкам. Итак, троечки, смотрим вас, любовный треугольник на март. И у нас тут такое интересное выпадание карт. Итак, начнем сначала. Сигнификатор мужчины. Карта шут. То есть мужчина в марте, у него какой-то некий новый период, новый этап начинается. Он такое ощущение, что он рискнет и начнет что-то сначала. Ну, что именно, я не знаю. Мы здесь не видим картами, что именно, потому что, видя весь расклад, я понимаю, что он пока не видит, в какую сторону ему шагать, то есть выбор, в чью пользу сделать. Тут просто карта шут, вот знаете, риск в том плане, что он будет идти дальше по жизни, да, по своей, но как-то вот несерьезно. То есть он ощущение, что выпустит ситуацию вообще из-под контроля и пойдет по течению. Вот куда его заведет кривая, вот туда он идти и будет. Итак, мысли мужчины о супруге, карта сила. Вот тут мысли сквозь призму конфликтов и скандалов, сквозь призму кто кого, кто сильнее. В общем, мериться будет он в мыслях, по крайней мере, кто хозяин положения, кто сильнее и так далее. И еще и в чувствах у нас карта отшельник, то есть чувства у него к супруге проходит сквозь призму. Вот знаете, вот он как будто эти свои чувства он приносит в некую такую жертву. Вот он так видит для себя. О чем-то будет думать, о чем-то будет размышлять. И тут больше не о чувствах, а больше о мыслях и о размышлениях. Тут каких-то больших чувств на самом деле у него внутри я не вижу. Тут только лишь переживания и ожидания, что будет дальше в чувствах. Потому что сигнификатор его все-таки карта шут, он не намерен, и в марте, по крайней мере, он не будет принимать решения. Пустит все на самотек. И знаете, вот такое положение говорит о том, что мужчина сам принять решение и сделать выбор он не настроен. Лучше он переждет, лучше он дождется того момента, когда кто-то из его женщин примет решение, либо кто-то просто уйдет из таких отношений. И действие карта туз кубков.
здесь, конечно, он будет показывать какие-то эмоции, будет эмоционировать, переживать, где-то, может быть, даже и прольет слезу. Часто эта карта в этой колоде показывает слезы. И эта карта также показывает и какие-то просто бытовые хлопоты, заботы по дому, уборка, готовка, в общем, вот прям быт, как он есть. То есть никаких особых действий в отношении супруги мужчина делать не будет. Что касается быта, то да, там принести что-то тяжелое, увезти что-то там, не знаю, привезти, забрать, в общем, просто какие-то бытовые заботы и хлопоты, которые он выполняет изо дня в день, из года в год в отношениях с супругой. Тут, смотрите, вообще вот его расклад, его карты выпали одни старшие арканы, вот кроме туза кубков, но и то это все-таки туз, это не единичка, не пятерочка, не шестерочка, в общем, и так далее. Старший аркан, то есть для него это период очень и очень важный. И я бы сказала, что вот этот треугольник и вот эти отношения, в которых он сейчас находится, это что-то кармическое, это однозначно, потому что у нас и тут и страшный суд, и повешенный, и сила, и маг, и шут, то есть и император. Это однозначно такая ситуация ему была дана, чтобы он чему-то научился, либо искупил те грехи, грубо говоря, и те свои промахи, которые были ранее им заработаны. Неважно, в прошлой это было жизни, либо в этой жизни, в общем-то, сейчас некая такая расплата его настигла. Сигнификатор супруги — туз мечей. Супруга настроена на то, чтобы эту ситуацию изменить, отвоевать именно свое, но в том смысле так, как будет ей удобно, так, как будет ей комфортно. Она хочет ситуацию эту изменить и изменить так, чтобы остаться в плюсе. То есть она, судя по всем картам, она хочет, по крайней мере, какую-то материальную стабильность она хочет иметь и хочет, если она ее имеет, то она хочет за собой ее сохранить, если не имеет, то хочет поиметь, заработать, грубо говоря. И также, конечно, здесь само осознание, само чувство к мужчине идет через призму, во-первых, в первую очередь ее комфорта, ее удовольствия, ее благополучия. Вот если у нее лично все будет хорошо, она не будет ни в чем нуждаться, ее жизнь будет наполнена благами, то и, в принципе, она отношения готова не то чтобы, грубо говоря, отпустить, а готова как-то вот идти на некий компромисс, на некий контакт с мужчиной. И, конечно же, чувство у нее к мужчине проходит сквозь призму материального благополучия, которое обеспечивает ей супруг. Мысли. В мыслях карта Луна. Вот пока она не понимает и до конца не осознает, что и как ей делать, как себя вести и что думать, как вообще, куда приведут ее отношения, куда приведет вообще ее та кривая, на которой она сейчас стоит, на которой она сейчас находится. Вот такое у нее подвешенное, непонятное, туманное положение. И, конечно, тут такие... Больше сейчас дама, супруга, прислушиваться к своим инстинктам и интуиции, которая дана ей, судя по всему, от природы. Вообще у нее острый ум, еще и интуиция. Тут очень умная и такая эмпативная, интуитивная дама. Действие карта королева воды. Тут, конечно, манипуляции в первую очередь. Во второй очереди у нас идет, конечно, эмоции. Эмоции. Тут супруга может так вот достаточно по-боевому, достаточно активно показывать супругу свое недовольство, во-первых, свои переживания, свою обиду, да, то, что она сильно переживает и, я бы сказала, погружена в тяжелые такие эмоции.
конечно, тут обида и тоска, она берет верх именно в действиях. То есть трансляция того, что мужчина негодяй, что мужчина обидел, и что супруга этого не заслужила. Дальше. Мысли супруги о сопернице. Страшный суд. Ну вот здесь, конечно, для него он думает и размышляет о том, что, в принципе, во-первых, скорее всего, им заслужена такая тяжелая ситуация, а во-вторых, соперница дает ему возможность как-то посмотреть на жизнь по-другому, поразмышлять на тему о том, что можно таки жить по-другому, можно жизнь изменить и пойти по какому-то новому пути. Но в чувствах у него карта маг. То есть, в принципе, ему и без соперницы хорошо. Вот ему сейчас хорошо, ему комфортно, в принципе, в том положении, в котором он находится. И я бы сказала, что ему, в принципе, не хочу сказать, что прям с высокой колокольни наплевать на чувства и эмоции соперницы, но тут мужчина больше думает о себе и в первую очередь о своих каких-то переживаниях, о своих каких-то стремлениях, мечтах и планах. А только потом, уже не знаю на каком месте, он будет уже учитывать чувства и желания соперницы. Тут такой вот эгоизм, он прослеживается прям вот очень и очень ярко, потому что еще и в действиях император. То есть он будет показывать, он будет защищаться, показывать свои границы, защищаться, настаивать на том, что вот как я сказал, так и будет. Если кому-то не нравится, вот дверь, вот порог, грубо говоря, вот так. То есть свою позицию он будет транслировать, декларировать прям вот четко, ясно и конкретно, по крайней мере, с соперницей. Вот с супругой уже не так. С супругой он больше будет такой конфликт, потому что супруга может дать отпор и показать, где место супруга и куда ему следует идти тоже. А вот соперница нет, соперница тут не может. Она только лишь может возмущаться и обижаться, но это будет внутри. Сигнификатор у нее десятка мечей. Она этими отношениями вымотана. Она этими отношениями обижена, обделена. Зачем она это терпит, тоже непонятно. Но терпит, судя по всему. Чувствует себя, конечно, обиженной, чувствует себя, понимает, что к ней относятся недостойно, что ее желания и мечты, планы, стремления не учитываются в принципе. Она это понимает и осознает. Ее мысли. Ну, вот надеется она на то, что все-таки что-то будет, что все-таки отношения наладятся и наладятся в ее пользу. Тут, как говорится, надежда умирает последней. Но пока, судя по раскладу, тут вообще не видно каких-то позитивных изменений в сторону, по крайней мере, соперницы. В чувствах у нее рыцарь мечей. Вот в чувствах, конечно, эмоционирует она сильно, я бы сказала, даже агрессирует, но все это у нее внутри. Вот наружу она ничего не показывает. Да, может показать там наоборот только свое расположение, потому что у нас паж кубков, то есть она тут ходит, его лелеет, подает, убирает, ухаживает, но не более. А свое недовольство, вот она, свои обиды, она ему не показывает и не декларирует. Вот как-то так. Не знаю, может быть, из какого-то страха. Тут, по крайней мере, мы не увидим в этом раскладе. Но вот как-то она позволяет мужчине относиться к себе вот таким некрасивым и недостойным образом. Вот такой у нас вышел вариант для троечек. Дорогие мои, я вам желаю, что бы ни происходило в вашей жизни, самое главное, будьте здоровы, будьте счастливы. Любите, берегите, радуйте, балуйте себя. Если не вы, то кто, как говорится. Пусть жизнь будет прекрасной, чудесной, гармоничной и
полной любви и взаимопонимания с настоящим, любящим и ценящим вас партнером. Это была Астарта Сантия. Всех благодарю, что были со мной. Надеюсь, что мой канал и мои видео вам нравятся, вам помогают, подсказывают, направляют, может, и так далее. Что, прощаемся и до встречи в других моих видео. Всем пока!